Как ваше дело, настроение сегодня? Сегодня субботний день. День Божьего покоя. День Божьего отдыха. Слава Богу. Но каждый день в Иисусе у нас покой. Потому что Христос стал нашим покоем. Говорил о 4 темы, которые будут служить как основе этих учения, которые мы будем делать. Это основы, которые необходимы, чтобы, когда Бог поднимет нас, мы не лопнули, как воздушные шарики на пути к возвышению. Но эти основы, которые должны укрепить и утвердить нас в Божьем деле или на пути успеха, то помните 4 темы, какие я говорил. Божьи цели, как? Цели Божьи, так? Второе. Требования к процветанию. Основы процветания и шаги к достижению, настоящему процветанию. Да. Хорошо. Вчера мы прошли с вами цели процветания. С какой целью, для какой цели Бог дает процветание. Давайте вспомним. По-моему, было 8, да? Целей. Так, кто помнит, какие... Давайте с первого. Почему Бог дает процветание людям? Первое. Как? Кто-нибудь встанет и станет и громче сказать, чтобы всем было слышно. Чтобы стать благословением. Чтобы быть благословением другим людям. Чтобы стать источником и средством благословения людей. Земли, народов. Второе, кто знает. Нет, надо, чтобы кто-то стал и сказал, чтобы другие слышали. Прославилось имя Господа. Неужели так оно было написано? Что прославилось, Бог дает процветание для того, чтобы прославилось имя Его. Хорошо, кто лучше скажет? Как? Стать благословением для церкви. Хорошо. Это около, близко и около. Кто знает четко, как было сказано. Чтобы возвысилась церковь, или чтобы поднялся авторитет церкви. С какой целью? Потому что только когда церковь, гора Дома Господня будет возвышена над всеми холмами и поставлена над всеми горами, только тогда народы потекут в церковь. Авторитет церкви сначала должен повеситься. Слушайте меня, вы, ребята, там, вы вообще, я чтобы вы раздельно сели. А то вы болтаете там, как влюбленные, как возле или что-то. Там есть назад. Только когда авторитет церкви поднимается, только после этого люди, народ мог потечь в церковь. Поэтому, чтобы возвещать имя Господа, то есть церкви Божьей, чтобы авторитет церкви в обществе поднялся. Для этого есть масса проектов, которые можно делать. Третий, кто знает. Третий цель, почему? Показать праведность, правоту миру, показать выгодность, праведность. Еще раз, что-то сложновато. Миру, показать выгодность, праведность. Чтобы показать Божью праведность миру. Праведность Божью. Чтобы показать миру, что лучше жить по праведным, честным принципам Бога. Чтобы возвещать, что вот те, которые живут по Слову Божьему, по праведным принципам Бога, то и Бог их действительно утверждает, укореняет и благословляет. Чтобы возвещать Божью правду. Четвертая цель, почему Бог дает процветание. Кто знает? Так. Чтобы мы показали миру, что не человеческая рука, не мы, не гордость, не человек сам достиг или приобрел, не моя рука приобрела мне богатство, а Бог мне дал силу приобрести богатство.
чтобы люди все знали, что это не наш ум, не наша их хитрость, не наша мудрость, но что Бог дает богатство. Бог дает силу приобретать богатство. То есть не наши собственные силы. Потому что гордость предшествует падению. Человек, который гордится и говорит, что я такой крутой, вот почему я такой умный, почему я заработал деньги. Гордость уничтожает гордого. Поэтому, чтобы люди могли знать, что настоящий, подлинный и долгосрочный успех, который будет жить надолго, может идти только от Бога. И Бог дает силу приобретать богатство. Так, 5. Да, Бог дает нам Бог дает нам процветание. Это 6 или 7? Это 6. А нам сейчас 5, да? А сейчас нужно 5 вообще-то. Расширилось его царство за счет членов церкви, которые были инструментом. Чтобы Царство Божье распространило по всей земле через процветание его народа. Когда он процветает его народ, чтобы Царство его было проповедовано по всей земле. Вы знаете, что если Царство не будет проповедовано по всей земле, то Христос не придет, да. 6 теперь. Это то, что брат сказал. Чтобы мы, его народ, люди, которые служат ему, могли иметь подлинную радость и веселье. Бог хочет, чтобы мы поняли, и чтобы мы показали миру, что такое подлинная радость и веселье. Без этого дела, без грехов, без этих всех вещей, веселых мест мира сего, быть счастливыми настолько, насколько мир не может быть. И показать миру вот эту радость и счастье во Христе, который дает только Бог. Подлинная радость. Он хочет, чтобы сделать нас счастливыми. Чтобы люди, весь мир мог знать, что Бог делает людей подлинными счастливыми. Так, 7. Да, Бог дает нам процветание еще целью, чтобы быть благословением для нищих, или бедных, или людей, которые имеют меньше, чем нас. Быть благословением для нищих, особенно среди братьев. Так, это 7. Теперь последний. Бог дает мне процветание, потому что это завет Бога. Бог дает нам процветание, потому что Он Бог, который хранит завет. Он не может обмануться. Он есть человек завета, то есть он держит свое слово. Мы находимся с ним в завете, благодаря крови Иисуса. И один из пунктов этого завета, как бы статей этого завета, это то, что Иисус согласился обнищаться, чтобы мы могли обогатиться его нищетой. И Бог подписался кровью Иисуса на это самое договор, завет. Бог в завете. А Он говорит, что слово, которое выходит из уст мой, я не отрекусь, я сохраню, исполню слово мое, обетование мое. Поэтому Он обвязал себя дать нам благословение, процветание, если мы держим свою сторону завета. Так что если вы идете в бизнес, это элементарное дело. Это понятное дело, что вы будете успешны. Мы даже об этом не переживаем. Мы даже не имеем права об этом даже переживать. У нас получится что-то, мы зарабатываем или нет. Ерунда. О чем только мы можем думать, это о том, что сколько мы сможем заработать, и сколько людей мы сможем достичь, помочь, и сколько мы сможем делать. Не то, чтобы можем ли мы что-то заработать или нет. Если мы христиане, это абсолютно слов не хватает. Это абсолютно элементарно. Это абсолютно не вызывает никакого даже вопроса.
чтобы знать, когда мы живем по его принципам всем, что мы будем процветание. Это само собой разумеется. Мы уже работаем теперь не ради этого. Мы работаем теперь ради масштаба влияния нашего труда. Ради масштаба исполнения Божьей программы. Поэтому ради масштаба финансов, масштаба денег, что для определенной поставленной задачи. Потому что если вы еще думаете на уровне того, чтобы выжить или зарабатывать на машину или на дом, то вы еще не поняли, что такое христианин, бизнесмен. Потому что даже когда мы начинаем без денег, даже без копейки, мы уже знаем, что вопрос квартиры, вопрос машины, вопрос одежды, или что это даже не вопрос. И мы не ради этого работаем. Потому что человек, который работает ради пропитания себя, его цель только в этом заключается. И все то, что он стремится, только вот к этой грани, как он думает, что это большое какое-то дело. Но когда вы видите, что ваша цель это кормить мир, допустим, или привести 100 тысяч человек через ваши деньги к Богу, или купить или обеспечить 100 тысяч человек, так вы уже знаете, что себе уже само, если я уже смотрю на 100 тысяч, то себе уже само собой, разумеется. Понимаете, о чем вы? Так что мы, когда Бог призывает нас заниматься бизнесом, как христиане, о нас он не переживает. И он не хочет, чтобы мы даже думали об этом. Это оскорбление для него. Потому что люди, которые даже есть христиане и не занимаются бизнесом, они должны это иметь. Тем более мы, которые занимаемся бизнесом. Так что мы думаем в других масштабах, в других размерах. И наши планы, и наши мысли, и наши все калькуляции, все должно значиться в определенных размерах и определенных уровнях того, чтобы достичь огромной цели, которые мы ставим перед собой, которые Бог ставит перед нами. Так что если вы работаете, чтобы кушать, работаете, чтобы только купить квартиру, работаете, чтобы просто выжить или выглядеть каким-то образом солидно в обществе, тогда вы просто не поняли. Вы еще в детском саду ходите. В духовный детский сад. Так, я посоветую вам просто начинать копаться в Бога и все, что Он может говорить о процветании и о финансах, и чтобы начинать с другого уровня просто смотреть на мир и работать, и планировать, и делать программы. Сегодня мы начинаем вторую тему, как мы ее назвали? Требования для процветания. У нас будет 5 требований основных сегодня. Не просто для процветания, но это требование для неколебимого процветания, или как это? Непоколебимый успех. Требование для непоколебимого успеха. Я хочу дать вам сегодня те вещи, которые помогут сберечь ваши достижения, когда вы начнете что-то получать и достигать какой-то уровня. Вещи, которые защитят вас. Если вы поставите их на месте с самого начала, они защитят вас. Они защитят ваш успех. Они защитят ваше процветание. Они защитят вашу жизнь. Они защитят вашу семью. Что толку стать миллионером, только чтобы потерять свою семью потом? Или что толку, чтобы стать успешным, только чтобы потом твои дети сказали, что я не хочу тебя знать, он не мой папа? Или чтобы ты потом скрывался и отрицал, что это твой сын, что я его не знаю, это не мой сын, это не моя дочка. Что толку? Что толку быть успешным, а потом только позор себя набить? Что толку быть... Вот сегодня только я смотрел по телевизору, может кто-то из вас тоже видел.
Один американец став миллионером, заработать денег больше, чем он мог даже мечтать. А потом он начал потерять семью, внутренний мир, все начал просто распадаться. И он принял решение, знаете, что делать? Он говорит, когда я был бедным, и я не имел ничего, у меня все было хорошо. Но когда я стал бешеным богатым, я не хочу жить. И моя жена не хочет жить. Потому что не были эти базы, о которых мы сейчас хотим говорить с вами. И что он сделал? Он просто подписал бумагу и пришел к жене и говорил, и жена тоже сказала то же самое. Он говорит, я принял решение отдать все мои деньги. Все миллионы просто отдать. Все, расстаться со всеми деньгами. И пришел к жене и говорит, что я принял решение расстаться со всеми деньгами. Просто отдать все мои деньги. Она сказала, это единственное правильное решение. Представляете, если жена уже такое скажет, значит она уже достали конкретно. И что они начали делать? Он подписал это, что все эти богатства, что отдать, и отдали в фонд какой-то, и начали организацию под названием «Будинок», но по-украински была эта передача, то есть дом для бездомных, ну, для жителей земли. То есть просто дом для жителей земли. Так называется. И из его фонда личного, из его денег, они начали строить дома просто для бездомных людей, просто для людей. И он сам начал там работать в этой организации, и не просто как начальник, он тоже записался как малер, да, как сотрудник. И они уже построили 1000 домов по всему миру с того времени. И они сохранили свою жизнь, сохранили свою семью. И сейчас в этом фонде у них $260 миллионов осталось. Конечно, другие люди начали тоже жертвовать туда и так далее. Вы понимаете, что это значит? Да, может быть в конце. То есть, ему нужно было заработать столько денег, чтобы понял, чтобы понять, что не деньги счастья. Потому что когда некоторые вещи, принципиально не поставлены в жизни, нет откровения. Люди просто как вала, которые пашут, или как вала, да, вы называете? Вали, как вали, просто пашут и все. Они не знают, куда это, потом как закончится что-то, просто главное пашут. Но мы не животные, мы намного разумнее, чем животные. Намного разумнее, чем вали. Это мы будем по-другому. С разумением будем зарабатывать деньги. Аминь. Для этого нужны эти все вещи, которые я говорил. Сначала цели процветания, потому что если мы не будем знать цели процветания, мы будем искать свои цели. Если мы не будем знать цели для процветания, мы будем злоупотреблять процветание. Если мы не будем знать цели процветания, процветание становится кислым. Успех становится горьким. Чтобы это не было с нами, нам нужны вот эти вещи, которые мы говорим сегодня, которые мы говорили вчера. Когда я приехал 7 лет тому назад в Киев, везде, куда ни кинешь, были фирмы, была такая одна фирма, которая рекламировалась везде. Меркурий называлась. По-моему, Юфа или Уфа звали. Уфа? Юфа. Кто слышал? Кто жил в Киеве 7 лет тому назад, тот знает, что очень была крупная фирма. И, наверное, не только в Киеве, наверное, по Украине вообще была. И
И векзе. Это как, 4 года тому назад, это как Денди в Киеве. Кто помнит, что Денди была векзе прославлена очень. Работала там, да? Да. Да, вот генеральный директор это Денди уже ходит в церковь. Только после турбы. Не, Броский это президент, а генеральный директор. Броский это просто, да, ходит. Вы видели его? Вы не видели? Вы не встречали в церкви? Да, ходит, да. Да. Но как это, что это такое? Почему такие вещи происходят? Юфак где-то скрывается, да? Да. Он знает. И там никто его не знает. Там человек выживает теперь. Там человек выживает. А здесь была империя целая. А что с деньги все вы в курсе? Зачем вам через тюрьму понять, что эти деньги вам вообще-то? Да, не совсем. Когда люди ищут не те цели, успех и процветание становятся кислыми. Но Бог поэтому и дал нам Библию, чтобы быть путеводителем нам по жизни, чтобы нам жить по истинам, которые Бог дал и открывает нам в Библии, чтобы мы могли наслаждаться успехом. Сейчас сейчас слышно правец, да? Они умнее, Бог помог им. Чтобы то же самое судьба не случилось с ними. Бог показал, то есть Евангелие дошло до них, и они приняли Евангелие. Десятилетия у них было президент Украины, премьер-министр, глава Верховного Совета, все они прислали представителей и поздравляли. И говорили, что это самый настоящий и самый долгосрочный пока из бизнесов, который за независимость Украины. Все они разваляли все. Но это единственное, которое стабильно и стоит. И после того, как поздравления эти все, или, по-моему, даже до поздравления, или, да, по-моему, да, до поздравления президента и премьера и так далее, только было выступление Черновецкого сама, как президент, приветствие гостей и так далее. После этого, они первое дело, даже до поздравления президента и Верховного Совета и премьера, они сказали, они считали, мы хотим пригласить на сцену, чтобы сказать нам слово, пастора церкви, слово веры, пастора ассамблеи. Даже до, и один депутат подошел ко мне и говорит: слушай, ты не представляешь, что это такое? После, в конце. Столько здесь величин. Сколько здесь гор, сколько здесь имен, столько звезд, сколько здесь министров, столько здесь... Кто это? Все начали спрашивать, кто это? Да, после держав, все были там. И что какой-то... Ничего себе! Потому что до них это дошло. И в речи Черновецкого он все это начал говорить, что дает славу всего Богу. То есть мы должны вернуться к этому. Я только что читал одну статистику недавно, что до сих пор Рокфеллер еще считается самым богатым человеком вообще в истории человечества. Не человечества, современной истории человечества. Оказывается, что Гейтс его еще не достал. Его было настолько империи. А ему пришлось прийти к Богу 56 лет. После того, как обнаружили у него рак желудка. Рокфеллера. У него было состояние больше 120 миллиардов долларов. Это в 30-е годы. Теперь прикинь. Представьте себе.
все эти Маклинс, да, как это, то, что мы кушаем тоже, вот это Колгейтс, да, все эти же крестьяне, почему они все держатся сегодня, изучите их историю. На их основе были христианские корни. Даже Макдональдс, то же самое. Все были люди, которые, даже если некоторые из них не были христиане, все компании, которые еще стоят, это потому что либо они сами были христианами, либо они принимали христианские принципы и жили по этому. Если что-то будет долгосрочное, она должна строиться на столпах праведности. Потому что только праведность утверждает. Написано, что ты утвердишься правдой. Только правда утверждает. Утвердишься правдой. Нету другого пути для утверждения. Конечно, можно созидать, но много чего. Но чтобы утвердиться, без правды никуда не денется. Просто как расстанет, ну все, развалится все. В конце концов. Поэтому очень важно, чтобы мы с вами поняли, что то, что мы имеем, и это принцип не только в бизнесе. Если даже мы, пастыря, становимся большими настолько, что мы закрываем глаза на правде Божьей. Начинаем блудить или начинаем воровать деньги или гордиться. Все. Развал неизбежно. Кто бы это ни был. То есть общие Божьи принципы и правила, это для всех. Исключения нет. Исключения нет. Поэтому ты не можешь говорить, что ну я не верующий, ну значит, поэтому как раз ты должен быть умный. Но слава Богу, что нас Бог поднимает. И я знаю, что когда даже те, которые сейчас поднимаются также, да, мы будем считать их историю через 5-10 лет опять. Но Бог еще поднимает другие категории людей, которые будут возвышаться и останутся там, в возвышенности. Но без этих принципов это невозможно. Из-за того, что Господь хочет поднять таких устойчивых, богатых и успешных людей, поэтому Бог собирает нас и учит нас эти вещи, которые Он нас учит. На многие из нас, которые сидят здесь, они только, наверное, будут как вам сказать, аудитории или те, которые хлопают, но зрители, наблюдатели чужих успехов. Но надеюсь, что это не будет те именно. Потому что многие просто пришли, послушают и уйдут. Поверхностную жизнь. Просто ничего не буду делать. И никакое действие все равно не буду предпринимать. Просто интересно послушать. Но найдется, да? Именно из тех, которые сидят прямо здесь. Я говорю именно из вас. Я был там на этом конференции. Некоторые из них послезавтра уже забудут, что они были здесь. Но дай Бог найдется для которых, которые скажут, что да, я есть один из тех людей, ради кого Бог собрал это собрание. Я есть один из тех людей, ради кого Бог, кто должен бы это слышать. Потому что мы есть это новое поколение, которое заменят те, которые разваливаются, и которые поднимутся и останутся. Так что два выбора и два варианта для вас. Интересно, какой группе из них вы будете? Первой или во второй категории? Никто его знает. Это каждый должен за себя смотреть. Ваш настрой, отношения и цели многого значит. Я вчера говорил, что человек, кто будет успешный, должен иметь собачное чего? Собачье нюх и чутье.
Потому что я спросил, кто-нибудь слышал мою кассету, как через мудрость завоевать мир? Многие говорили, да, я говорю, значит, ваше место мне известно. Что такое собачье шутье? Это значит, где что-то про желание, которое у них на сердце идет, они знают. Они выясняют очень быстро. И они находят все, что надо, чтобы они стали, чтобы они достигли цели, которые они ставят перед собой. Они ищут с утра до вечера. И они достигают. Не то, что сидеть и как хочешь. Я спросил также вчера, кто-нибудь читал мою книгу «Успех во всем» и «Дорога к твоему величию». Некоторые смотрели только вокруг, как первый раз слышали. В то время, когда евреи, даже неверующие бизнесмены с Беларуси уже приезжали и присылали сюда делегаты специально, говорили, что это самые лучшие книги про менеджмент и бизнес, которые они читали, что мы, члены церкви, сидим и чем-то занимаемся, непонятно. Да. Но когда человек, который ищет успех, он имеет он имеет шутье собаки, собачьи. То ищет, он исследует и находит. Однако, я говорю, я сейчас не буду концентрировать внимание на те вещи, которые я в этих кассетах или в этих книгах писал. Там конкретно, как достигать успеха, или как... Но тут я хочу больше всего положить такую основу, что нам стоять в успехе. Вот это лучше мне. Это, я думаю, что это самые необходимые такие истины сейчас нам. Как нам устоять, выдержать. Потому что многие даже еще никогда еле-еле зарабатывают $1000 в месяц, и даже некоторые даже еще этого и даже и нет, $100 в месяц. Или в неделю. И уже стали вот такие прямо... Уже $100 в неделю он уже падает. Потому что нет этих принципов. А он потом возмущается. Ну, почему я уже молюсь, я уже пашу, и Бог мне не дает, значит. Бог дает по силе. Он написано, что одному он дал 5 талантов, другому дал 3, а другому он дал 1. Вот тому, кому он дал 1, он больше всех возмущался. Остальные спокойны, а он возмущается, он говорит, ну чего, ну что же, я что, чем хуже другого, ну ты все равно меня не доверяешь, значит, я тебе все равно знаю, ты такой ко мне, у тебя такое отношение ко мне, но почему один только заслуживает? Но там не написано, что Господин дает таланты по силам, он-то знает, чем можно тебе доверить, пока доверять. Некоторые из нас такие же сегодня. Но почему мне, сколько я уже даю десятину, сколько я уже пущу, сколько я уже молюсь, почему мне прорыва еще нет, обещают мне все равно, почему говорят, Бог дает, а Бог мне не дает. Слушай, сиди там. Бог-то знает, что ты даже еще не справишься с этим одним талантом, который тебе дали. Вот один тебе дам, ты даже еще не разбирался еще в этом деле. Ты зарабатываешь $100 в месяц, ты даже еще не мог планировать его нормально и сделать программы грамотные. И ты просишь миллион. Ну, слушай, Бог не дурак, чтобы такое делать. Понимаете, о чем речь? Поэтому он и сказал, вот этому, у кого один даже, давайте соберите у него. И дайте тому, у кого уже 20, у кого уже 10. Потому что тут показал, что он может справляться с тем, что у него уже есть. Когда человек показывает, что он может справляться, и он может нормально обходиться с тем, что у него уже есть, Бог обязательно дает больше. А если человек не может справляться с тем, что у него есть, хотя это маленькое,
Бог не говорит, что надо его пожалеть, хотя бы добавить. Бог не дурак, вы понимаете? Бог, наоборот, вместо чтобы добавить тому, то, что у него есть, нужно пожалеть, он не жалеет. Он, наоборот, собирает того, то, что у него есть. Сначала не дает, он говорит, постись, как хочешь. Ты женишь. А потом, если он ждет, ты не двигайся, ни туда, нету прогресса конкретного, нету разумения, нету пунктов этих вещей. Он говорит, вообще, банкротство устроит ему. И происходит банкротство. И ты говоришь, почему я не в церкви, почему налогов наехали на меня, почему я в церкви, почему такое со мной случилось? Потому что Бог ждал, чтобы с маленькой, которая у тебя есть, чтобы ты что-то толковым сделал. Чтобы ты начал действительно по направлениям, по его целям действительно работать. Он дождался, поэтому он устроил, чтобы то, что у тебя было убрано и доверено другому. Поэтому мы должны следить за собой, насколько я ответственный и насколько я справляюсь с тем, что Бог мне доверяет. Насколько я ответственен с этим, насколько я справляюсь, насколько я действительно тяну это дело. Если я не тяну, значит, я надо быстро где-то какое-то знание приобрести, какую-то мудрость где-то приобрести, исправлять это самое. Это то, что определяет, пойдем ли мы на выше уровня финансового прибыли или нет. То, что у нас уже сейчас есть, насколько мы продуктивно и разумно по Божьей силе планируем, используем и так далее. Насколько мы благоразумны с малым. Когда Бог убедится, что мы идем правильным путем, тогда Он дает больше. Потому что теперь он может доверять с Божьим. Проблема у Бога всегда с нами это, смогу ли я тебя доверять? Не потому что ты украдешь эти деньги, ты не украл, ты не украдешь. Но я не могу тебе доверять, ты потеряешь, ты растащишь. Ты не украл, но ты не контролируешь своего секретаря, ты не сможешь контролировать своего директора, ты не сможешь контролировать твоего партнера, допустим. Ты не сможешь контролировать твоего бухгалтера. Ты не сможешь выяснить, где водитель ездит. Или ты не сможешь контролировать хост нужды офиса. Или ты не сможешь контролировать условия контракта. Ты не сможешь... А если это будет Леонид, ты представляешь, что будет? Ты просто издеваешься над Божьим доверием. Вот почему каждый успешный человек и каждый богатый человек, он не просто трудоголик, но он и дисциплинирован. Да, не это такое слово, но существительный, да? Короче, дисциплиняр, как бы, да? Дисциплинированный, это прилагательный, а нет такой, как бы, нет, да, по-русски. Да, хорошо. Вот он дисциплинированный. Он жестокий дисциплинир, или как, надо придумать какое-то слово с вами. Он жесточайший дисциплинар. То есть, ответственный по последней букве слова. Да, жесткий. Потому что Бог в этом проверяет и видит, и убеждается в верности и в том, что можно будет дальше доверять. И поэтому у них всегда прибавляется больше. Допустим, многие бизнесмены считают, что вот сейчас на Украине это больше времени застоя экономического, кризиса, и что все уменьшается. Что нету бизнеса, бизнес не идет, что все минус, все говорят. Но это показательство, это доказательство, что они не растут, когда что-то так говорит. Но для тех, которые двигаются, тем больше кризис в стране,
тем больше роста у них будет. На самом деле. Вот почему нам дана Библия и привилегия жить по слову. Если получится то, что я думаю, я не на один день не возьму деньги, чтобы делать бизнес. На один день не сяду в офис, чтобы разработать бизнес-планы. На один день не подпишу никакой контракт. И я хочу просто через слово, я буду писать слово. Я хочу, дай Бог, через 5 лет заработать 1 миллион. Не подписывать ни один контракт, не бегает никуда, не оставляет церковь, ни на один день, и все равно зарабатывать. Почему? Только я буду говорить, буду нанимать людей, буду говорить, буду сидеть, я не буду никуда ничего делать. Почему? Потому что столько преимуществ мы имеем во Христе Иисусе, столько мудрости мы имеем во Христе Иисусе, что это элементарные вещи для нас должны зарабатывать деньги. И мы дойдем до этого. И мне интересно, как вы планируете, нам продолжать эти встречи или нет? И как часто и когда вы должны выяснить. И нужно заинтересовать ваших людей во всех ваших базах данных. Надо было им все обзвонить и приглашать, и чтобы они заинтересовались. Потому что у меня нет много времени для... Да. Так что, чтобы мы планировали, это хорошо. Если нужно, значит, будем за... Если нужно, значит, мы будем по полной программе двигаться. Вот. Но я хочу вам сказать, что это не проблема, как мы думаем с вами. Это небольшая проблема. Тем более, это я говорю, дай Бог, что я думаю, что так получится. Но это я говорю как пастор. И когда это получится, я вам покажу все. Что вы видите, что я всегда так здесь. Я всегда такой пастор, как я. Ну, вы видите, что я такой же, как вот что я сейчас делаю. И вы увидите, что просто через того, что я буду только говорить, везде можно зарабатывать. Даже с мусора можно зарабатывать и стать миллионер в этом городе. Итак, хотелось бы, чтобы Бог поднимал людей серьезных в церкви, которые действительно станут и скажут: Господь, я верю Тебе. И вместе с Тобой пойдем. И достигнем что-то. Правда? Но, конечно, все то, что я говорю сейчас, это как слова. Но вы увидите. Уже через год я хочу что-то уже начинать доказывать, показывать. И я буду один из самых больших спонсоров этой церкви. Сам. И никуда не ходя, не делая ничего. Только через эти слова. Сейчас даже я могу это уже делать, если я хочу. Просто пишу свои книги, продавать и делать действительно большое дело. Но я не буду так делать. Именно вот как вы, чем вы не видите, не занимаетесь, тем будет. Вот когда мы делали вот это через мудрость завоевать мир, да, если вы заметили, столько проектов и сколько предложений, я просто пускал в зал. Что имеющие уши пускай слушать. Сколько можно было действительно копаться и делать. И некоторые уже начинают что-то двигаться, зашевелиться чуть-чуть. И у них будет свидетельство. Но хотелось бы, чтобы это помазание пришло на нас. То есть будущее, то, что Бог делает, будущее Украины, будущее экономики нашей страны, будет зависеть от тех, которые знают эти истины, реальные истины, Божьи истины, которые живут по них. Потому что самое главное, это не богатство, это не достиг успеха, как я уже сказал. Самое главное, суметь удержать этот успех. Суметь удержать этот успех. Так, окей, первое, что нужно, чтобы удержать успех. Если мы хотим не просто быть успешными, но удержать процветание, удержать успех, мы должны иметь, прежде всего,
посвящение, настоящее посвящение Богу и Божьим принципам, Божьему Слову, Божьему делу. Настоящее искреннее посвящение Богу и Божьему делу. Псалом 24. Ваше посвящение царству и царственным принципам определяют, сколько прибавится к вам. Поэтому в Евангелии от Матфея 6:33 написано, что ищите прежде царство, и все остальное, и правда его, и все остальное, что сделает? Если вы станете как бизнесмен и одновременно посвященным Богу, серьезно, ваше уровень посвящения, если вы станете, насколько вы будете посвящены, настолько прибавление будет. Ищите царство Божие, правда его, и все остальное прибавится. То есть ваше уровень посвящения царству Божьему, правда его, определи, сколько прибавления у вас будет. Прибавится к вам. Приложится к вам. Потому что, когда вы становитесь близким Богу и Божьим целям, Бог-то знает, где все лежит. Просто начинает вам открывать, показывать, куда идти, какой контракт подписывать, какой нельзя. Какой новой сферы деятельности начинать. Где люди говорят, что исследования говорят, невозможно. А Бог говорит, купи эту землю, там золото лежит. Если вы будете близким Богу, посвященны Ему, вы станете магнитом вашей области бизнеса или вашей области деятельности. Магнит. Знаете, что магнит делает? Магнитяне всякое дорогое качество. Магнит не тянет дерево. Магнит не тянет солома. Что тянет магнит? Кто знает? Настоящий металл. Настоящий металл. Именно качество, там где качество. Если где-то есть некоторые вещи, которые похожи на металл, но там полно примеси. Не реагируют на это самое. Магнит на них не действует. Но если там настоящее золото, настоящее это самое, металл, она не может не реагировать на магнит. Вот кем вы станете? Там, где настоящее богатство, там, где настоящий успех, там, где настоящий контракт, там, где настоящая действительность, что-то есть спрятано. Это они будут обнаружиться вами, потому что вы искали прежде царства и правда его. Вас будут находить во всем деле. 24 Псалом, с 12 стиха по 14. То есть человек, боящийся Господа, ему укажет он путь, который избирает. Если ты будешь бояться Бога, он сам будет указывать тебе путь, который избирает. Разве это не класс? Будет сам тебе указывать путь, какой избирать. Но он говорил вчера, что бизнес теперь номер один оружие в бизнесе — это информатика. Информатика. Если информация есть, ты будешь всегда наверху. А я вам скажу, что жесткие диски информации они у него. Жесткие диски информации они у него. И он все знает. Так что дружите с ним. Станьте посвященным, Богу посвященным. Чтобы ваши глаза открылись. Ведь мы многие вещи с вами просто не видим и не замечаем. Кто бы когда-то сказал, что из пирожки можно стать миллионером. Все делают пирожки.
Тобі когда-то скажешь, что будучи поваром, можно стать миллионером. Повара везде. Но когда глаза твои начинают открываться, все, чему, возьми любой вещь, то скажешь, что человек, который убирает мусор, он мусорный, мусорщик, может стать миллионером. Не меняя бизнес, а занимаясь то же самое. У него мультинациональная компания. По убранию мусора из квартир частных лиц. Что нужно, чтобы просто Бог что-то тебе показал? Все, ты начинаешь видеть, все. Оказывается, здесь металл, оказывается, здесь золото. Это все то, что надо, это чтобы Бог тебе указал путь. Все, что надо, чтобы тебе Он открыл глаза. Все. А посмотрите на этот стих внимательно. Кому Он открывает? 12 стих. Кому? Боящийся Его. Боящийся Его. Где человек, который боится Господа? Я вам покажу человеку, кому Бог покажет сверхъестественные вещи, невероятные технологии или сделки. То есть человек, боящийся Господа, ему укажет Он путь, который избрать. Потому что в бизнесе, в знании, что делать, нужное время, как воздух нужен. Но посмотрите другое место Писания Евреям, 11 глава. Евреям 11. Посвящение – это то, что требуется. Евреи 11, 24, 25. Посмотрите на посвящение Моисея. 24, 25. Верою Моисей, пришедший в возраст, отказался называться сыном дочери фараоновой. Отказаться называться сыном дочери фараоновой и лучше захотел страдать с народом Божьим, нежели иметь временное греховное наслаждение. Моисей настолько боялся Бога, насколько был посвящен Богу, что у него была привилегия, достаточно хорошее место. Это лучшее место вообще, да, когда ты сын президента. Принц, причем не президент, потому что президент избирается, а тут вообще был наследником трона. Когда ты был наследником трона, самой богатой страны того времени, и говорит, потому что я люблю Бога, я не могу некоторые вещи себе позволить. Поэтому я готов отказаться от временных наслаждений. Я готов отказаться от шикарных будущих или шикарных возможностей, чтобы быть с Богом, чтобы жить по Божьим принципам. И это то, на что не готовы идти многие бизнесмены. Они недостаточно посвящены Господу, чтобы не идти на заманчивые предложения, но греховные. Очень часто у нас будет масса таких возможностей. Когда будет заманчивое предложение, но греховное, нужно будет идти на компромисс, и мы часто идем. Не зная, что Господь имеет намного больше для нас. Если бы Моисей остался в фараоне и стал бы фараоном, принцем, не просто принцем, стал бы наследником с фараоном, мы бы просто знали, что какой-то еще фараон был. Следующий фараон, который был после того, мы не знаем, как их зовут до сих пор. Все фараоны, никто не знает, как их зовут. Мы бы его не знали. Были бы общими фразами, что какой-то фараон был, и все. Но благодаря тому, что он однажды отказался от греховного выбора, от заманчивого предложения, чтобы стать Богом и Божьим народом, поэтому мы знаем не просто
что Израиль есть, а Моисея, как человек, который вывел Израиль из Египта. Но все Моисей. Даже если ты не веришь, даже если ты не любишь евреев, ты все равно будешь видеть такой Моисей. Теперь люди гордятся, чтобы называться его именем. Что это такое, друзья? Это говорится нам, что наше посвящение должно быть настолько высоко, чтобы довериться Богу. Что даже когда мы отказываемся от хорошего, заманчивого приложения, что Бог в состоянии дать нам намного больше. И указать нам намного лучший путь. Наше посвящение должно быть настолько сильно, чтобы принять трудные решения. Чтобы принимать трудные решения. Отказываться от сладких некоторых греховных вещей. Это понятно, не? Люди, которые занимаются бизнесом, они понимают, что я говорю. Вот один брат подошел ко мне недавно и говорил, он директор фирмы, и говорит, Бог давно мне уже говорит о том, что мне нужно было изменить что-то в моем бизнесе. Но я делал, как все делают. Хотя это противоречит того, что я слышу в церкви, это противоречит того, что пастор говорит. Но так удобнее. Что он делал? Потому что я даже не знал эти все вещи. Но он мне объяснил, что чтобы обналичивать денег, создаются какие-то фирмы, левые фирмы, которые как будто подписывают какие-то контракты, да, и туда переселяются деньги, как будто, я не понимаю, как это работает вообще-то, я не туда не... Короче, получается, что это ложь какой-то там бывает, то есть это вроде бы никаких сделки действительно не были подписаны, а потом левая фирма, то есть он говорит, что эти фирмы так и живут официально, то есть, не официально, все знают, короче, что есть такие фирмы, которые просто гонят деньги, да? И у него тоже, он тоже гонял деньги, вот так, чтобы обналичивать или что-то. И говорит, что, я знаю, что это не по-христиански, что там не может, чтобы не платить налоги, по-моему. Я говорю, конечно, он говорит, если платить все налоги, не выживет. Я говорю, хотя бы надо быть порядочным, чтобы хотя бы какой-то платить. Хотя бы, что-то надо, минимум какой-то, я не знаю, надо придумать какой-то выход, чтобы что-нибудь платить. Но избежать это тоже не выход. И, есть где-то, всегда можно найти место, да. И он говорит, я тоже уже готовился, я хотел этого делать, я думаю, завтра. И Бог же милосердный. Первый год он милует, второй год он милует, третий год щадит тебе. Но когда он же вечно так не будет, это тебе поощряет. Тем более, что ты знаешь истину. А он всегда говорит, меня же не поймали, завтра. Тем более, что были предупреждения какие-то. А потом накрыли вот эту фирму, которая перегоняет, и сделали, и поймали все фирмы, которые, кому они гнали, и попали тоже, Да, встречные проверки, да, и попали на него тоже. И, конечно, закрыли офис, отпечатали офис, все то, что он заработал, счет, все, за один день, все исчезло. Еще и судебные дела как плюс, как подарок, как это самое. Уголовное дело. Еще и уголовное дело, как... Кроме того, всего то, что уже потерял, еще и подарочек такой, уголовное дело еще, которое может тянуться сколько хочешь. Только из-за маленького непослушания. Сладко же, когда получается, что-то приходит. Алло, избрать праведность лучше. И теперь он приходит, куда ему денется. Они, конечно, до того, как попали ко мне, конечно же, к пастору с такими вещами сразу нельзя идти. Он, наверное, скажет, как вы можете или что.
Поэтому они уже через все свои каналы, через СБУ сначала, там сказали 6 тысяч надо. Как, уже отдали. И уже прождали 3 месяца. СБУ что-то не получается. А потом пропало, говоришь, вы вообще нам не дали никакие деньги. Я говорю, как это мы вам не дали? Ну, бумаги ваши где? Если вы поднимете шум, мы вообще вас. Так что, тише. Человек, нарушил Божий принцип, так? Пошел на поводу дьявола. Еще, друзья же есть, компаньоны предлагают. Вот у меня есть товарищи, они кому-то помогли, кого-то вот этого вытащили, вот они имеют связи, они же сами там работали, они же сами там все знают. Это его товарищ, начальник там, это его. И они опять попадают на поводу. Проклят всякий, да, надеющийся на человека. И когда уже 2 раза такие конкретные промахи были, тогда дошло, что, наверное, пора обратиться к пастору. Конечно, уже сам пытался уже все сделать. Молился, постился. Теперь, пастор, что делать? Вот теперь поговорим. И через этот кризис Бог ему помог. Потому что он потерял эту фирму, потерял это все. Но через этот кризис, только через этого, он дошел до того, что, оказывается, есть такие законные методы, как можно работать и платить не больше 10%. И он говорит, что если теперь это мне уже открыто, и я готов помочь, может быть, братьям и сестрам, чтобы они знали это. Что есть закон, и есть такие виды деятельности, которые это позволяют. Он вышел на это наконец-то. Есть такие, да? Да. Так что, слушайте, давайте будем посвящены Богу настолько, чтобы быть как Моисей. Чтобы сказать, а тебе это сладко, и а тебе это красиво, но мы не будем идти на поводу. Будем жить по закону, по правде. И Бог всегда помогает нам. Следующее. Требование для устойчивого успеха. Допустим, тот директор, который я говорил вам, у него тоже был успех. 3-4 года он крутой, он ходил. Ничего не видно. Но опасность таких пренебрежения праведности в том, что ты можешь быть крутым все время. А потом за один день потерял вообще все. Не то, что что-то. Еще и заплатить. Вообще-то я хочу вам сказать, что служить дьяволу вообще-то невыгодно. Он хорошо платит. Да. Конечно, первый раз... Да, хорошо платит, да. Допустим, ребята, которые ему служили, банда и так далее, он, кроме того, что теперь они ходят пешком, а 20 лет они уже катались BMW, Mercedes и так далее, по 3, по 4 Mercedes, да? Теперь они ходят пешком. То есть все то, что он дал, он, в принципе, все и собрал обратно. Но самое обидное в том, что кроме того, то, что он дал им, и то, что у них было до того еще дополнительно собрал. То есть то, что он дал, собрал, само собой, но и больше того собрал. Да. Но молодец, дьявол, вообще-то, железный закон. Кроме всего прочего, да, кроме этого всего, он еще и даст тебе зарплату. То оружие это самое на память. Допустим, наркотики. Чтобы ты еще оставил это дело. Чтобы ты еще остался наркоманом. Или, допустим, судебное дело. Чтобы ты продолжал, плоды твоей деятельности вкушать. Допустим, 3 года или 4 года пустя. Или, допустим, разбитая семья. С избытком, да, поплатит. Так что он хорошо платит. Да.
Так что служить дьяволу не очень, да, не очень выгодно. Поэтому, хотя, на первый взгляд, дьявол показывает нам и рисует нам так, что жить по-божьему так тяжело, ну, ты не можешь, ну, все вот так живут, значит, ну, а ты зачем, ну, тебя же все равно никто не поймает, ну. В том-то и дело. В том-то и дело, что он тебя не объяснит, какой ценою все так живут, чтобы служить дьяволу. Она намного дороже, чем мы с вами можем позволить. Никто себя не может позволить. Он слишком хорошо платит. Хорошо, поехали дальше. Второе. Это самое. Требование, да. Тому, чтобы иметь устойчивый успех. Это святость. Очень похоже на то, что я вам говорю. Но это то, что первое я говорю, это посвящение Богу. Второе, это святость. Потому что очень много так называемых христиан сейчас, которые ты даже боишься с ними иметь дело, так же, как и ты боишься иметь дело с людьми из мира. Они христиане только постольку, они в церкви. А за пределы церкви, особенно когда я попадаю за столиком у себя на работе, они становятся совсем несчастливыми людьми. Но вы не должны быть таковыми. Потому что те, которые этим занимаются, они тоже потом дорого платят. Очень дорого. Сделайте святость ваше кредо. Посвятите себе святому образу жизни, справедливости, честности, порядочности. Притча 14:34 говорит о том, что только праведность возвещает, друзья мои. 14:34. Праведность возвещает народ, а беззаконие – это бесчестие народов. Слушайте меня, друзья. Это само собой, что праведность возвысит вас, но поднимет вас. Только праведность воистину поднимает людей. Вы не можете себе представить то, что делали коммунисты, которые имели должности в то время, когда распался Союз. Может, кому-то известно. Вы не можете себе представить. Люди качали за границу миллионами, вагонами деньги. Составами. То есть лично для себя. Ну, люди, которые были на должностях. И сейчас они все на своем месте. Таким же образом, как они приобрели все дешево, таким образом дешево, так и потеряли все. Это не восхищение. Краденые деньги, как там написано, краденый хлеб, вкусный, на первый взгляд, но внутри там есть яд. Краденые воды тоже. Настоящее восхищение. Если вы по правде хотите восхищаться и подниматься, настоящее восхищение дает праведность. Праведность восхищает народ. Если вы хотите рост в вашем бизнесе, рост в вашем творчестве, рост в вашей жизни, в вашем деле, чтобы вы действительно восхищались, но конкретно восхищение, которое непоколебимое, которое не шатается, которое сегодня есть, завтра не пропадет. Вам нужно искать святость, праведные принципы, праведные шаги, праведные контракты. Будьте честными. Не думайте, все так живут, вообще-то. Все кидают, или как мы говорим, кидают, да, говорят? Я тоже буду кидать. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Лучше, чтобы тебя кидали, чем чтобы ты кого-то кидал. Но если тебя кидают, слава Богу. Но если ты кидаешь кого-то,
100 человек тебе потом будет кидать за это. В общем разница. Потому что человек, который сеет что-нибудь, зло, минимум 30 раз ты пожираешь. Это как минимум. Следующее, это 60. А иногда доходит до 100. Если ты видишь, если ты еще будешь дышать. Так что мы не можем себе позволить. Потому что мы знаем. Мы понимаем. Слава Богу, что мы понимаем. Потому что те, которые не понимали, вот такие здоровые ребята, выбивали их этого самого там по лесам и так далее. Да, конечно. Такие вещи были. Потому что они тут же сели такие. Эти люди, которые думали, что можно ходить по трупам, самое главное зарабатывать деньги. Вот таким же образом их потом через 2-3 года, но из Днепра потом их обнаруживали, достали. Из Днепра спустя 3 года доставали их. Но зачем нам такие дешевые смерти? Поэтому праведно слушай. Скажи своему соседу, праведно слушай. Это на самом деле, я вам точно говорю, праведно слушай. Это то плохой тип бизнеса, который в Советский Союз пришел. Если на Западе даже люди, даже неверующие, порядочность осталась, бизнес и так далее. То есть просто, простой, даже есть такая, как бы, бизнесовые такой порядочности. А? Да, честное партнерство, этикеты и так далее. Просто для нормального человека просто вот те, которые вот тут делают, как дерут и кидают, просто их там будут как за банова принимают. Серьезно, да. Но, к сожалению, у нас наоборот, вот это больной симптом пришел сюда. Но Бог оздоровляет все это дело. Аминь. Бог оздоровляет это дело. Потому что написано, что если праведность возвещает, то беззаконие это принесет бесчестие, то есть позор любому человеку, кто занимается им. Если вы будете заниматься беззаконием или честностью, это рано или поздно принесет вам позор. Принесет 100%. И когда я говорю о святости, я имею в виду во всем направлении. И моральные качества, бизнесовые этикеты, порядочности как человек. Все эти вещи. Потому что особенно в бизнесе больше искушений, чем в других. Это самое. В области. Поэтому нужно просто быть сильным внутри, морально. И характер принять жесткое решение для себя. А какой пример? Почему? Это... Да. Да. Я хочу привести пример одной женщины из Днепропетровска, которая 2,5 года назад вложила в бизнес $150. Сейчас ее месячный доход составляет 60 тысяч, годовая премия 120 тысяч. Это первый человек на Украине, который за 2,5 года достиг такого уровня. В принципе. И она, когда я с ней встречался, она сказала, первое-наперво, никогда никого не обманывайте. Второй принцип, всегда живите в праведности, то есть соблюдайте условия контракта с любым человеком, на каком бы уровне он ни находился. Самый маленький, хоть самый большой, все одинаковы перед тобой. Когда ты будешь соблюдать, ты будешь всегда иметь успех. Она имеет феноменальный успех. Ее бизнес разрастается по всему СНГ и на Западе, везде. Это правда. Когда я встретился с Черновецким, это то, что меня больше всего поражало. Я не мог, конечно, о них и о нас тоже разные слухи ходят, но я их знаю, я их пастор. Я не мог поверить, что люди вот так могут даже жить, будучи в миру, до того, как они познакомились с церковью. У них такие жесткие моральные принципы. Он в истерику даже попадал, когда они видят какой-то малейшую нечестность. Но в истерику прямо даже приходит. Малейшая нечестность, это для них катастрофа конкретно. Это редкость. Я даже не мог поверить. Это еще до прихода к Богу. Потому что принцип Божий всегда работает.
праведность возвещает. А беззаконие это всегда принесет позор. Давайте это будем знать. Это поможет нам. Может быть, другое место Писания показать, там же Притчи 13:11. Богатство от суетности истощается, а собирающий трудами умножает его. Но это тоже одна проблема, которую мы имеем на Украине. Люди занимаются суетой, какой-то ерундой, да? И ожидают, что придут быстрые богатства, быстрые деньги. И так на это, так и было 10 лет тому назад, 8 лет тому назад. То есть люди вообще ничего не делали и зарабатывали деньги. Легкие деньги были так много здесь в то время. Но посмотрите, что написано. С такими деньгами больше беды бывает, чем богатство от суетности истощает. Не только богатство само истощается, но и вас истощит. Оно истощается. Оно истощается, как это богатство само, и вас истощает. От суетности легкие деньги, простые деньги. А собирающий трудами умножает его. То есть трудами, нормальной работой, конкретной работой. То есть кто действительно трудится, кто действительно работает, кто собирает за счет труда, то есть трудами собирает, у того будет всегда умножение. Запомните это поможет вам. Будьте добросовестными и порядочными даже в самому себе труде. Когда вы работаете, выкладывайтесь. Я думаю, что, допустим, бизнесмен, который имеет какое-то рабочее время, он вообще не готов быть бизнесменом. Потому что нужно собирать трудами. Это значит, вы работаете, сколько нужно работать. Сколько нужно. Это не значит, что за счет Бога, то есть, что вы не ходите на собрание и так далее. Это еще другая крайность. Но это просто значит, сколько надо, чтобы сделано, вы делаете. Такой человек умножает его богатство. Можно еще одно место вам посмотреть. Еще 13 глава также, 9 стих можно посмотреть. Глупые смеются над грехом, а посреди праведных благоволение. Глупые смеются над грехом. А ты что, скажи, у тебя любовница, знаешь? Посмотри на него. Пасуна. Пасан, что ты? Тебе что, она тебе сделала как-то или что? Ты же взрослый человек. Ты же зарабатываешь такие деньги. Ты же можешь себе позволить, что за женщина тебе в карманчик делала? Девушка поставила тебе в карман. Ты только одной женщине. Посмотри на него. Дурак какой-то нашелся. Вот так люди в миру и смеются. Что там написано? Смеются над грехом. Глупые только смеются над грехом. Может быть, над вами тоже многие уже смеялись. Ты что, не куришь? Не ходишь в казино? И ты говоришь, что ты крутой? Может быть, действительно, может быть, что-то ненормально, да? Ты вообще без кайфа живешь. Без этого дела вообще. Как? Ты, наверное, какой-то баптист. Сектант. Или сектант. Ты бывший баптист, да? Но люди же смеются над этими вещами. Ну что, то есть люди смотрят, что ты живешь правильно, и начинают смеяться над тобой. Даже не куришь. Странный ты человек. То есть люди унижают, люди унижают праведность, святость. Люди унижают порядочность. Люди смеются. Странный ты человек. То есть люди унижают, люди унижают праведность, святость.
Люди унижают порядочность. Люди смеются над грехом. А думают, что какое это ничего. Что грех это смеются. Просто смеются. Но написано, что это глупый. Глупый смеются над грехом. Почему? Потому что потом этот грех так сядет ему на голову. Так сядет. Так сядет, что даже Павлова не поможет. Многие из них так и заканчиваются. То есть многие люди, которые стали алкоголиками, вот у нас линия доверия есть. К нам звонят каждый день люди, которые себя не можете себя представить. Люди из власти, люди из правительства, миллионеры. Но они не приходят в церковь и не признают. Они просто говорят. Я директор такой-то фирмы. Подо мной работает еще 3000 человек, 3000 человек. У меня миллионы денег. Но никто не знает, что по ночам я только пью и, после встречи, официальные встречи, такие вещи. Но мало-помалу там, там, как они говорят, что-то говорят, слова какие-то, тост, да, вот тост там. И поэтому, если вы действительно серьезны к тому, чтобы быть успешным, вы даже примите решение, что ни тост не приблизится к вам, ни рюмка, ничего, абсолютно. Если быть уже праведными, если уже возвышаться, если уже быть успешным, если уже принять такое решение, нужно быть радикальным с этим решением. А если я могу себе чуть-чуть позволить там, чуть-чуть там. Это змей. А змей пускает яд. Вы не успеете очнуться. Вы думаете, вы контролируете. Это так, это ты так думаешь. Я в контроле, я контролирую, я вообще не пью, я вообще не пьяный, я вообще не пью, я вообще, знаете, вы не выпиваю. Ты себя обманываешь. И они теперь уже крутые такие. Но они хотят закончить самоубийством, хотят спрыгнуть, они звонят из дома любовницы, они ходят проститутками, они не знают, что с собой делать, и звонят по ночь, просто чтобы какое-то утешение где-то слышать. И ты приглашаешь в церковь, они не хотят идти в церковь, потому что они хотят, чтобы ты молился за них и так далее, потому что они слишком крутые, чтобы прийти. Они думают, что удобно. Кому ты скажешь, что я назову одну фамилию, вы не можете поверить. Это скандал. Святость. Так глупость, пренебрегает грех и смеется над грехом. Что грех? Что такое грех? Какие-то средневековье, какие-то понятия вы мне говорите. Грех. Что ты несешь? А когда я не буду плакать по ночам, вам не позвонят. Вот эти вещи, друзья, есть те вещи, которые не только укрепят нас, но содержат нас на высоту, когда Бог будет поднимать нас. Если мы будем знать их. Посвящение, святость. Третье. Екклесиаст 9:4. Целенаправленность. Служение Господу. Фокусирование. Будьте фокусированы. Знайте, что вы хотите в жизни. Знайте, куда вы идете. Знайте, кто вы такой. Екклесиаст 9:4 говорит, кто находится между живыми, тому есть еще надежда. Если вы знаете, что я верующий, вы утверждены в церкви, фокусированы на Иисусе. Если вы находитесь среди церкви, среди живыми, то у вас еще надежда есть. Но то есть это тут, в этом пункте, вы можно тоже писать так, что будьте утвержденными в церкви. Будьте утверждены среди верующих.
Не пропускайте церковь ни в коем случае. Ни по никакой причине. Я знаю некоторые молодые бизнесмены сейчас. Они послушали мой семинар, мою проповедь о том, что труд, но что через труд, что нужно работать и так далее. И что Бог хочет благословить нас, Бог хочет дать нам успех. И что они делают? Они поехали, погнали, что теперь даже по воскресеньям не могут уходить в церковь. Потому что успех ищут. Они не поняли вот эту истину. Они со мной приветствуются, я говорю, куда вы ходите? Что же я вас не вижу? А мы ходим по четвергам. Или мы ходим по четвергам, но по воскресеньям. Я хожу на домашнюю группу. Они не поняли, что если даже у тебя проблемы, если даже у тебя атаки в миру, если даже плохо в миру, искушение в миру, пока ты находишься между живыми, есть у тебя еще шанс вырваться, очиститься. И будь утвержден в Доме Божьем. Потому что испытания и искушения будут у всех нас. И очень часто, иногда, все мы ошибаемся, да? И все мы можем огорчать даже самого себя. Мы можем ошибаться или согрешить. И очень неудобно даже самим себе, да, за себя. Если в такое время нам стыдно или нам неудобно, нам неловко, и мы не ходим в церковь, это хуже. И дьявол просто нас затоптит таким образом. Почему? Потому что Бог знает, и дьявол тоже знает, что пока ты будешь среди живыми, среди верующими, среди горящими, что у тебя еще есть шанс, надежда. Но если ему удастся тебе удалить от них, чтобы изолировать, тогда он может покончить с тобой. Дьявол, поэтому, чтобы ты никогда не попасть под уловку дьявола, чтобы попасть в изоляцию, чтобы никогда не попасть в эту ситуацию, нужно вот это первое, это условие, это самое, подтвердить. Нужно быть утвержденным, давай, Господь. Фокусированным в служении Бога. Просто будь утвержденными, давай, Господь. А что говорит Бог? Но там написано дальше, кто находится между живыми, тому еще есть надежда, так как и пцу живому лучше, нежели мертвому льву. Представляете? Собака, если она живая, она лучше, чем мертвый лев. Какой бы гигант ты не был, если ты изолирован, и дьявол тебя добил, миру ты упал, и ты один, ты не между живыми. Никакой надежды. Какой бы гигант, у тебя еще имя есть, да, и ты еще большой человек, да, но ты уже мертвый лев. И собака живая уже лучше тебе. Человек, который новообращенный, который вообще самый слабый человек в церкви, уже лучше тебе. Серьезные вещи. Так что примите решение утвердиться в церкви. В любом случае. 2 раза в неделю каждый человек должен ходить на проповеди. Потому что пока вы находитесь между живыми, есть надежда. Утвердите в церкви. 91-й Псалом тоже говорит что-то об этом. Очень интересно. 91-й Псалом. 14-16 стихи. Насажденные в Доме Господнем. Есть какие насажденные в Доме Господнем? То укорененные в Доме Господнем. Насажденные в Доме Господнем. Укорененные в Доме Господнем. Что с ними происходит? Насажденные в Доме Господнем, они цветут во дворах Бога нашего. Если вы будете насаждены в Боге, вы будете светить постоянно. У вас есть шанс. Они в старости плодовиты. Сочнее и свежее. Видите как? Если вы насаждены, вы будете приносить, вы будете светить двора Бога нашего и приносить плоды. Следующее. 4 условие долгосрочному процветанию.
Это служение. У вас должно быть служение. Мы не просто должны ходить в церковь, но у нас должно быть какое-то служение. Через служение вы высвобождаете много чего для себя в духовном мире. Когда у вас есть служение в церкви, очень тяжело будет дьяволу вырвать вас от церкви. Когда у вас есть служение, когда вы служите постоянно, то есть, это значит, вы пускаете корни. Потому что у вас есть команда, у вас есть люди, у вас есть друзья, вы живете этим. Вы не просто посетители в церкви, вы живете жизнью в церкви. И помазание, которое течет в церкви, она в вашей системе тоже течет. Потому что церковь это как тело, организм. Когда вы не служите, кровь не поступает в руки. Кровь не поступает. Но когда вы служите, действие идет. И кровь циркулируется. Помазание циркулируется до вас. Помазание церкви, благословение церкви приходит. Вы понимаете, о чем речь? Нужно иметь служение в церкви. Не просто быть служителем. Даже если вы миллионер, если вы не находите какое-то служение, возьмите что-нибудь делать. От группы порядка помогать. Что-нибудь. Или бизнес-служение. Или, я не знаю, или какое-нибудь служение надо найти. Или финансовое служение, или прославление. Что-нибудь. У нас 70 штук. Больше 70 служений в церкви. Так что можно всегда себя найти. Я был в одной церкви в Англии летом. И лидер прославления, он миллионер. У него большая компьютерная фирма в Англии. Сейчас англичане делают вот такие компьютерные технологии, которые будут проверять все сообщения по интернету, что человек делает, или по электронной почве. Может быть, вы слышали? Но такая разрабатывается сейчас такая технология, чтобы предотвратить насилие по интернету, порнографии, детей, торговля детей и так далее, продажи. То есть, чтобы все эти вещи контролировать по интернету и по компьютеру. Сейчас пускаются какие-то компьютерные технологии, чтобы с милицией, чтобы это все контролировать. Никто не слышал? Да, это идет такой разговор. Вот этому человеку поручено. Это он выиграл этот контракт. И он лидер прославления в церкви. Иногда мы думаем, что когда мы богаты, значит крутизна делает нас больше Бога. Тем круче мы, тем ниже мы должны сломиться и склоняться перед Богом. Аминь. Так что служение абсолютно необходимо нам. К Римлянам 12:1 говорится об этом. Вам так повезло, что вы пришли на эти учения вообще-то. Это вещи, которые может всю жизнь, на всю вашу жизнь повлиять. Знаете, что я думаю? Я думаю, что в следующий раз, когда вы будете делать такой бизнес-семинар, нужно сделать вот такие бумажки, может маленькие какие-то, или красивые, или... просто в церкви, раздать всем. Или бюллетень будет, может быть, там бюллетень писать. То есть просто, чтобы все получили. К Римлянам 12:1 говорит: «Итак, умоляю вас, братья, милосердием Божьим, представьте тела ваши жертву живую, святую, благоугодную Богу для разумного служения вашего. Для разумного служения. Все к тому, чтобы мы могли служить. И Бог, когда Он благословляет нас, процветание, которое Он дает нам, все это к тому, чтобы мы могли служить разумному служению нашему». Вы помните Второзаконие 28? Я проповедовал об этом однажды. Серьезное местописание. 28, 47, 48. Второзаконие 28, 47, 48 стихи. «За то, что ты не служил Господу Богу твоему с весельем и с радостью сердца, при изобилии всего, будешь служить врагу твоему, которого пошлет на тебя Господь, в голоде, в жажде, наготе и во всяком недостатке. Он возложит на шею твоей железное ярмо, так что измучит тебя». Страшная вещь.
Страшная вещь. За то, что ты не служил Господу Богу твоему, при изобилии всего, что я тебе дал. Все. Будешь служить врагу твоему. Жаждой, голодой и наготой. Вы не представляете, под каким проклятием люди в миру ходят. Страшное дело. Страшное дело. Да. И Малахия 2 глава. 1-2 стих. Страшное дело. Служите Господу, друзья мои. Эти вещи все, чтобы ваш успех не стал кислым. Последнее сегодня, что я хочу вам сказать, что нужно, чтобы удержать ваш успех, ваше процветание, это любить Бога. Любите Бога. Просто любите Бога. Кто-то сказал, если не любили, здесь бы не были. Вот, это потому, что вы не поняли, о чем пастор говорит. Поэтому вам надо было слушать до конца. Трагедия людей не в том, что они не знают. Трагедия людей в том, что они думают, что они знают. Дело в том, что вы любите Бога, поэтому вы здесь. Если бы вы не любили Бога, вы бы не были здесь. Не об этом мы переживаем. А насколько вы будете любить Бога, когда у вас будет 10 000 человек под вас и 100 миллионов долларов, которые вам нужно управлять каждым днем. Не за сегодня мы переживаем. Я говорю об этом, что все эти условия, чтобы вы могли остаться высоким, чтобы вы могли удержаться. Сейчас все это легко делать. Все это очень легко делать, да, потому что ничего пока особого нет. Я смотрю на некоторых наших даже депутатов. Когда они еще не были депутатами, им было легче хлопать и прыгать в церкви. Точно. 100%. Точно. Есть такое. Есть, да? Крутые стали сейчас. Да. Но после того, как шины на месте, попробуй танцевать. Так что мое переживание не за вас до того. Вы понимаете, о чем речь? А как вы, чтобы после того вы могли остаться таким, как Бог хочет, или как были до того даже. Поэтому мы учим это все сейчас. Научитесь любить Бога. Хорошо сейчас любить Его. Так сильно любить Его, чтобы даже когда у вас будет, вам будет доверено всего, что у вас не будет даже разницы. Статистика говорит о том, что многие лидеры, руководители, которые стали впоследствии тиранами и диктаторами, были очень простыми людьми до того, как они стали руководителями. Быть простым, когда ты на самом деле простой, это никакого усилия не надо. Но остаться простым, когда ты большой, вот не все дело. Испытания бедности, в принципе, могут выдержать все. Но испытания славы и богатства, вот тогда, когда богатство это приходит, и слава это на самом деле приходит, тогда обнаруживаемся, да, какой ты.
что единственное, что может вас сберечь, это любить Бога и быть полностью покоренным Ему, им. Потому что тогда вы знаете, что вы никто, Он есть все во всем. Вы всегда хвалите и воздаете Ему славу. Вы знаете, что вы все обязаны Ему, вы любите Его и всегда на колено просите и рыдаете Ему. Это хранит вас в смирении и защищает вас. Матфея 22, 37. Возлюбите Господа. Это самая первая заповедь. Возлюбите Господа Бога твоего всем сердцем вашим, всем разумом вашим, всей крепости вашей, всем разумением вашим. Это все первое, что нам надо. Он должен быть на первом месте. Выше богатств, выше влияния, выше всего, что мы можем иметь или о чем мы можем мечтать. Иеремия 23, это откроем. Иеремия 23, 36, 39. Иеремия 23, 36, 39. А этого слова бремя от Господа впредь не употребляйте, ибо бременем будет такому человеку слово его, потому что вы извращаете слово живого Бога, Господа Саваофа, Бога нашего. Так говори пророку, что ответил тебе Господь, или что сказал Господь. А если вы еще будете говорить бремя от Господа, то так говорит Господь. За то, что вы говорите слово, это бремя от Господа, тогда, как я послал сказать вам, не говорите бремя от Господа. Зато вот я забуду вас вовсе, и оставлю вас, и город этот, который я дал вам, и отцам вашим, и отвергну от лица моего. Когда Бог становится бременем для вас, что-то надо делать для Бога, это очень тяжело. А раньше вы бегали. Когда ходил в церковь, или что-то для Бога, уже бремя становится. У вас проблема. Славить Бога, потанцеваешь, когда это уже тяжеловато, что бремя, то у вас проблема. Поэтому сохраните сердце, любовь к Богу настолько, что как только что что-то гахнет что-нибудь о Боге, что вы спешите, у вас наоборот появляется энергия, чтобы все делать. Вот это то, что показывает ваша истинная любовь к Богу или нет. Когда любовь на месте, вы спешите, вы фанат. Что касается Бога, вы бросаете все. Если Он что-то говорит, вы спешите, чтобы это делать. Но когда уже тяжело, я не могу, не получается, тяжело, тогда Бог говорит, что я забуду вас вовсе. Он забивает людей таких, которые забивают его. Или они сделали его первым в их жизни. Не любят его всем сердцем, всей силой, всей разумением, всей крепостью. Он забивает таких людей, и Он оставляет их, и даже тот благословение, которое Он дал им, Он забивает. И Он отвергает таких людей. Даже Соломон не мог себе позволить шутить или пренебрегать Бога. Первая книга Царств, третья книга Царств, прошу прощения. Третья книга Царств, 3 глава, 3 стих. Причина, почему Бог поднял Соломона. Кто из вас знает, что Соломон это самый богатый человек, который когда-то жил. Я вам хочу показать тайна его богатства, секрет его богатства здесь. 3 глава, 3 Царств и 3 стих. Там написано, и возлюбил Соломон кого? И возлюбил Соломон Господа,
Hadia po ustavu Davida atsa своего, но и он приносил жертвы курения на высотах. То есть и возлюбил Соломон Господа. В чем речь? Вот где тайна его возвышения лежит. Вот где тайна его процветания лежит. Возлюбил Господа. Вы должны стать фанатиком Бога, если надо. Что каждое его слово вы трепещете перед ним. Написано, что на кого я благоволить, кому я благоволю. И на кого я презру, тот, который трепещет и благоволит мой, ну, как это написано там? Благоволит и трепещет перед словом моим. Смиренного и трепещущий перед словом моим. Вы должны настолько любить Бога. Не тепленькое, чтобы использовать Бога для своей цели. Не. Искренняя любовь от сердца, дрожащая любовь. Вот о чем речь. Что каждое его слово и желание это становится законом для нас. Вот о чем речь. Вот речь. Давайте научимся любить его всем сердцем, всем разумом, всей крепостью. Пускай он станет номер один для нас. Даже Давид, в этом секрет его силы, в этом секрет его величия. Давид назван мужу по сердцу Бога. И мы видим это. Первая книга Паралипоменам, 29 глава, 2-3 стихи. Первая книга Паралипоменам, 29 глава, 2-3 стих. Всеми силами я заготовил для дома Бога моего золото для золотых вещей, и серебро для серебряных, и медь для медных, железо для железных, и деревья для деревянных, камни оникса, и камни ставные, камни красивые и разноцветные, и всякие дорогие камни, и множество мрамора. И еще по любви моей дому Бога моего. По любви моей. Почему он все это делает? Он не жалеет ничего на Бога. Не жалеет ничего на Бога. По любви моей дому Бога моего. Есть у меня сокровища собственное, и золото, и серебра, и его я отдаю для дома Господня. Даже собственное его. Сверх того и всего, что заготовил я для святого дома. Сверх всего он дает даже его личные вещи. Ничего ему не жалко на Бога. Это по любви моей дому Господня. Если будет такая искренняя любовь в вашем сердце, вы никогда не будете знать, что такое заблуждение. И никогда не будете знать, что такое падение. Давайте повторим эти 5 условий не просто для процветания, для устойчивого процветания, для непоколебимого успеха. Требования для непоколебимого успеха. Первое, это какой? Причем какое первое? Посвящение, полное посвящение Богу. Истинное посвящение Богу. Второе? Святость в делах, морали, в отношениях, порядочности, во всем. Третье. Быть утвержденным в Доме Божьем, среди живыми. Фокусированность на Бога, целеустремленность в Божьих делах. Быть утвержденным в Доме Господнем. Так? То есть, потому что пока человек среди живыми, то у него есть надежда. Но если человек отойдет или изолирован дьяволом, то поймите,
Даже собака живая лучше, чем мертвого льва, чтобы вы знали. 4. По-настоящему, чтобы укорениться в Боге, в церкви, надо иметь служение. Это то, что позволяет кровь тела Христа течь и в вашу систему. Последнее. Любить Бога всем сердцем, всей душой, всей крепостью. Тогда вы в безопасности, причем вечной, непоколебимый успех. Давайте склоним наши головы. Попросим, чтобы Бог помог нам. Ведь есть то поколение, которое поднимется, чтобы никогда не упасть. Есть то поколение, которого Бог поднимет, чтобы явить славу и красоту Божию. Посвятите себе святости, посвятите себе посвящению, искреннему посвящению. Посвятите себе, чтобы утвердиться в Доме Господнем, служению и любви к Нему. Посвящение, полное посвящение Царству. Святость во всем, во всем. Утвердиться в церкви. Насажденный в Доме Господнем. Остаться между живыми. Если у вас еще нет служения, примите решение найти какое-то служение. Чем-то начинать служить именно в церкви добровольно. Давайте обновим нашу любовь к Богу. Чтобы любить Его, начинать любить Его всем сердцем. На 100%. Чтобы никогда не думать, что Бог это бремя для нас. Или служение Ему это бремя. Чтобы наоборот с страстью и с желанием начинать бежать на Божье дело. О Господь, я благодарю Тебя за все услышанное нами слово сегодня. Ты проговори нам чудным. Ты так любишь нас. Это вообще невероятно. Что Ты даешь нам знать все эти вещи. Помоги нам, Господь, оправдать Твои ожидания. Мы доверяем Тебе, Господь, что Ты исполнишь Твои заветы в отношении к нам и дашь нам силу приобретать богатство. Ибо Ты есть тот, который радуется процветанием Твоего народа. Слава Тебе, Господь, во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал: